Слава Господу. Аллилуйя. Рада сегодня видеть вас сегодня на этом месте. Еще повторюсь в доме молитвы. Слава Богу. Мы сегодня собрались. Погода весенняя, да? Немножко прохладно, но хорошо. Аллилуйя. Финляндия. Слава Господу. Аллилуйя. Знаете, я сюда как приехал, был в 22 году, и это в апреле месяце полный. Трава стоит. Утром просынаюсь чуть не по колено снег. Я говорю, а как это так? Может быть? Может. Слава Богу. Слава Богу. Но самое главное, знаете, что мы сегодня в Доме Божьем пришли к нашему Господу. Пришли Его прославить, поклониться что мы собрались вместе здесь, это прекрасно, что мы моем общение, что мы можем поделиться, у кого есть свидетельство, может, знаете, у кого есть Слово Божье, что мы можем поделиться, посидеть, пообщаться, это прекрасно, слава Богу. И знаете, перед первой молитвой я хотел бы зачитать псалом, а псалом у нас 66 хороший такой псалом. я не зала на нем, на этом псалме песню, песню поют. Аллилуйя. прославляют Господа. И мы прославим. Аллилуйя. 66-й псалом. Начальнику хора на струнных орудиях. Псалом. Песнь. Боже, будь милостью к нам и благослови нас. Освети нас лицом Твоим, дабы познали на земле путь Твой во всех народах спасение Твое. Аллилуйя. Да восхвалят Тебя народы Божие, да восхвалят Тебя народы все, да веселятся и радуются племена, ибо Ты судишь народы праведно и управляешь на земле племенами. Да восхвалят тебя народы Божие, да восхвалят тебя народы все. Земля дала плод свой, да благословит нас Бог, Бог наш, да благословит нас Бог и да убоятся Его все пределы земли. Аллилуйя. Знаете, прекрасный псалом и первые слова Божие, будь милостью к нам и благослови нас. Аллилуйя. Будь милостив. Знаете, наш Господь милостив. И Он нас благословляет. Он открывает нам и показывает нам Духом Святым, направляет нас, как нам идти, как нам идти, чтобы мы не оступались. А даже когда мы оступаемся, Он дает свою, протягивает свою руку и говорит, я здесь, дочь или сын, я здесь, возьми меня и держись и мы пройдем с тобой все. Знаете, Бог всегда говорит, я с тобой пройду все. Только держись меня, будь со мной, не оставляй. Бог никогда никого не оставляет. Только мы можем оставить Бога. Только мы можем отвернуть свое лицо от Него. Он всегда с открытым лицом смотрит на нас. Всегда. Но когда человек начинает грешить, он плачет и ему больно на это смотреть. А когда мы смиряемся перед Ним, когда мы просим прощения, когда мы вызнаем, что Он есть Господь наш, и Он могуществен, Он протягивает свою руку и говорит, я здесь, я с тобой, и я не оставлю тебя. Где бы ты ни был, где бы ты ни шел, я всегда с тобой. Аллилуйя. Давайте подымемся на нашу...